Всем привет! Это канал Hit Auto. Друзья, сегодня у меня в работе Kia Sportage 2019 года выпуска с кнопкой старт-стоп. Буду устанавливать сигнализацию Starline A39. Это одно и то же, что 93-й Starline. Также дополним сигнализацию GSM модулем для того, чтобы было удобно пользоваться приложением от Starline, звонить ей и отправлять смс. А также мы вместе с вами все этот комплекс установим и настроим. Погнали! Итак, подготавливаем место для установки. Нам надо разобрать, значит, вот эту нижнюю панель, убрать боковинку, порог, и на этом пока достаточно. Так, убираю порог. Просто выдергивается ручка. Дальше в бок тянем боковинку, убираем тоже в сторону. Так, дальше откручиваем. Здесь вот шуруп один, там так, боковинку убираем. Здесь два самореза, три даже самореза. Раз. Два. И третий. Снимаем накладку, убираем в сторону. Также убираю подрулевой кожух для того, чтобы было удобно снять и здесь какие-то работы проводить. Дальше снимаем монтажный блок.
Ну вот таким вот образом оставляем пока все. Место у нас для установки сигнализации есть. И для монтажа также все доступно. Некоторые провода подключаются сюда, некоторые провода здесь будут. Так что можно работать. Так, значит, первым делом разбираем блок сигнализации, устанавливаю GSM и подключаю нашу сигнализацию к компьютеру. Дальше захожу в интернет. И захожу на телематику Starline. Дальше выбираю нашу сигнализацию. Нашу марку. И выбираю модель. Спартаж. 16-19 год. Кнопка старт-стоп. Дальше нажимаю скачать новую прошивку. Пока она качается, смотрю, что она видит. Здесь она читает двери водителя, пассажира, капот, багажник, зажигание, двигатель заведен, видит, педаль тормоза, ручник видит, на паркинге, что коробка стоит. Два брелка будут друг друга понимать, автомобильный и дополнительный. Так, дальше всякие этого нам особо не нужно. То есть сигнализацию мы подключаем полноценно по коншине. Подключаем кан А и кан Б. Дальше управление. Управление идет по коншине, открывание, закрывание ЦЗ. Так, запирание со штатную сигнализацию также ставит на охрану. Снимается охраной также. Багажник открывает. Управляет аварийными световыми сигналами. Имитирует открывание двери водителя, что немаловажно. Блокирует двигатель. Запрет запуска по штатным каналам также. Обход штатного иммобилайзера есть. Но это вот все, что она может делать. Обходит штатный иммобилайзер, значит, по лин-шине. Дальше смотрим точки подключения. Выбираем, значит, как мы будем подключать коншину первую. Как мы видим, можем открыть фотографию и посмотреть. Разные варианты у нас есть. Можно подключить вот по-другому. По-моему, вот можно так подключить. Как кому угодно, как кому удобней. Дальше. Кан Б подключаем к диагностическому разъему. Такие вот провода. Так, лин-шину подключаем в боковинку, как мы видим, да? Открываем фотографию. Смотрим, ага, вот он, такой вот провод. Обязательно надо считать, цвета провода могут быть другие. Так, цепи запуска смотрим, аксессуары. Аксессуары у нас получается в лицевой части разъема нашего монтажного блока. Получается средний разъем, белый провод. Вот по этой схеме я уже вижу, что подключать может эту сигнализацию кто хочет. Самое главное, чтобы понимать хоть что-то, что вы делаете.
Я повторяюсь, я не профессиональный автоэлектрик, я самоучка. Вот по этим же фотографиям, грубо говоря, также ставлю сигнализацию. Ну и дальше наше получается зажигание первое, второе. Стартер подключается вот к этому разъему с обратной стороны. Вот эти вот 3 провода все используем. Так, нас все устраивает. Так, схема подключения. Обязательно смотрите вот эти вот тоже дополнительные схемы. Не пропускайте. Сейчас здесь будет загружаться схема. Вот как это надо подключать. Да? Вот. Ну, это подключено все. Указано как. Так, за левой кик-панелью. Это линшина. Это вот тоже вам не помешает. Это хорошая информация. Ну и все. Значит, вот эти вот 3 пункта смотрим. Дальше я, значит, открываю Starline. Программатор. Так, программа загружается. Настраиваем. Включаем коншину. Kia Sportage. Кнопка старт-стоп. 16-19 год. Здесь все остается у нас как положено. Педаль тормоза. Ставим ночной тормоз. Мы убираем. Педаль тормоза оставляем. Так, что у нас? Вот так вот даже паркинг ставим. Контроллер работы двигателя, зажигание, двери, багажник, капот, поддержка функции Slave дополнительные. Ну вот эти вот галочки тоже ставим. Переходим на эту колонку. Смотрим. Управление штатной системой, имитация открывания водительской двери. Также оставляем. Блокировку ставим. Ну, в принципе, все. И сохраняем все в устройстве. Ну все, на этом у нас настройка и перепрошивка сигнализации закончена. Переходим к подготовке проводов к установке. Так, значит, запрограммировали блок, собрали его, разложил я, значит, провода, которые мне понадобятся для подключения. Начинаю теперь подготавливать сигнализацию к установке. То есть берем все провода, разматываем и оставляем те провода, которые нам понадобятся. Нам кан А понадобится, кан Б и линшина понадобится. Альтернативное управление светом и центральным замком нам не нужно, поэтому синий провод и зеленый провод я откусываю. Дальше немного заматываю их. Буквально 10 сантиметров наматываю, и пока хватит. Так, провод
запуска. Он у нас остается. Также немного надо будет замотать для эстетичности. Дальше оставляю провод температуры двигателя и жгут модуля запуска заматываю. Вот одну сторону, значит, до модуля запуска замотал, и здесь сантиметров 5 датчик температуры двигателя. Сейчас замотаю. Вот так вот хватит. Убираю пока в сторону. Дальше силовой разъем. Здесь нам нужен просто плюс и минус, чтобы сама система питалась, грубо говоря. Провода, которые подключаются к габаритам либо к поворотникам, они нам не нужны, поэтому мы их откусываем. Вот эти вот вставки оставляю, не заматываю. Иногда бывает, что они нужны. Их потом можно будет замотать. Вот так вот заматываю. Дальше заматываю предохранитель. Это больше для красоты. Так, значит, в этом разъеме нам понадобится только провод колокольчика, и остальные провода мы просто откусываем. Ну еще и блокировку я что-нибудь придумаю. Провод блокировки оставляем. Черный провод с красной полосой. Значит, оставляем два провода, остальные провода откусываем и также заматываем. Так, в этом разъеме нам ничего не понадобится, так как все видит по коншине. Кнопку валет, сервисная кнопка, также немного заматываем. Также для того, чтобы все эстетично, красиво смотрелось. Ну и провод светодиода меня также не устраивает. Я его также заматываю изолентой. Вот так вот смотрится эротично. Так, провод антенны, приема передатчика. Его я не заматываю. Он черный. Вот. Ну и все это дело устанавливаем. Да, кстати, на каждом разъеме есть
либо направляющие, либо замки. Не перепутайте, потому что часто пишите, звоните, и проблема оказывается в том, что вы просто неправильно установили разъем. Поэтому устанавливайте разъем все правильно. Будьте внимательны. Вот в этом разъеме, допустим, две полоски, и здесь также две полоски. Вставляем все по правилам. Также и здесь по коншине. Замки, вот эти вот полоски, на лицевой стороне сигнализации. Так, светодиод оставляем здесь. Ну вот, проводов на самом деле немного. Сейчас я их вот так вот аккуратно зафиксирую, так, чтобы они в случае тряски, либо чего, когда двигается блок, не слетели со своих пинов, так как здесь они держатся так вот, на добром слое. Вот так вот, значит, зафиксирую сейчас. Замотаю. И для того, чтобы они не слетели, пока замотаю вот так. Так удобней монтировать. Вот. А потом будем уже аккуратно заматывать. Ну вот, на самом деле у нас получается подключение не так уж много. Это значит, колокольчик выводим под капот. Это провод блокировки двигателя. Плюс-минус подаем. Коншину подключаем 4 провода. И линшину 2 провода. Ну, в принципе, и все. А вот остальные разъемы вставляем просто, и все. Выводим провод температуру двигателя вместе с колокольчиком под капот. Ну и подключаем модуль запуска. Все, на этом установка сигнализации заканчивается. Остается просто настроить ее и собрать. Дальше начинаем установку. Итак, для того, чтобы снять вот эту стойку со своего места, для того, чтобы высвободить вот эту вот хрень, защелку, она просто так не снимается. Вот, пришлось выкрутить болтик. Сейчас покажу. Значит, вот эта вот штука, вот эта вот, так, вот она, вот эта штука, значит, вставляется вот сюда, вот. Вот так вот видно, да? Ну вот, потом закрывается вот этой вот заглушкой, вот так вот, и закручивается вот так вот снизу. Тоненькой отверточкой пришлось открутить эту штуку, снять заглушку эту, убрать и выдавить вниз вот эту клипсу, которая держит эту штуку. Так что будьте аккуратны, внимательны, ничего не сломайте. Работаем дальше. Так, разобрав монтажный блок, увидел, что здесь сигнализацию можно спрятать, но прям ничего не разбирая к ней, можно легко подобраться. Поэтому решил спрятать сигнализацию за комбинацию приборов. Для того, чтобы снять комбинацию приборов, надо выкрутить здесь саморезик, отстегнуть от этих вот замков. Здесь
саморез, вот эту штуку убрать и снять облицовку комбинации приборов. Дальше саму комбинацию приборов. Так, убрал, значит, вставку. Вот эту, она очень жестко сидит, плотно сидит. Здесь у нас вот он саморез. Выкручиваем его. Дальше откручиваем вот этот саморез. И вот эту панель надо будет дернуть на себя. Для того, чтобы здесь вот у этой вот облицовки комбинации приборов есть вот такая вот часть пластика, которая цепляется за саму вот эту вот панель. Так, для того, чтобы снять рамку комбинации приборов, вот, она здесь цепляется, значит, вот она, видно, да? Вот об эту панель. Вот эту панель, значит, аккуратно здесь вот с краюшка, здесь вот поддеваю. Вот видно, она на клипсах. Аккуратно дергаем. Вот она выходит сюда немного. И мы видим, что здесь вот один саморез держит нашу рамку. Откручиваем ее и достаем. Ну и эту рамку тоже, наверное, надо будет полностью снять, чтобы ничего не поцарапать. Сейчас посмотрим. Так, для того, чтобы снять вот эту вот вставку целиком, убираем вот эту боковинку, откручиваем здесь один саморез и дергаем ее. Ну вот и все. Вставку убрал, один разъем отсоединил и убрал ее в сторону. Работаем дальше. Так, дальше еще одна засада. Здесь вот эта рамка, она уходит под вот эту вот панель. Значит, откручиваю сейчас 3 самореза. Здесь и отодвигаю в сторону вот эту вот блок кнопок. Ну вот таки пришлось убирать здесь вот этот вот блок кнопок. Снял, значит, вот оно, рамку комбинации приборов. Сейчас 4 самореза. Раз, два, вон 3, 4 откручу и уберу комбинацию приборов. Ну вот, снял комбинацию приборов и куда-нибудь сюда и буду устанавливать наш блок сигнализации. Работаем дальше. Ну вот, приблизительно, значит, установил блок сигнализации. Там вот будет находиться она. Потом зафиксируем, зашумуем ее. И все жгуты ушли вниз. За кабель каналом штатных жгутов. И выходят сюда вот вниз. Дальше здесь будем все подключать. Так, минус сигнализации подключаю вот к этому разъему, который подключает с обратной стороны монтажного блока. Здесь их два. Один слаботочный, другой силовой. Вот к этому разъему и к этому проводу. Вот он видно, да? Сейчас заизолирую. Так, коншину подключаю, значит, с обратной стороны монтажного блока. В маленьком разъеме, вот в этом слаботочном, нахожу витую пару, как указано в карте Starline. Синий провод подключаю, к синему проводу подключаю нашу витую пару с нашей витой парой сигнализации. Коричневый провод с красной полосой, к красному проводу подключаю коричневый провод. Это был кан А. Кан Б. Вот. Витая пара у Starline указана оранжевый провод вместо белого и вместо коричневого зеленый провод. Но есть цифры, которые указываются, какие контакты. Здесь, если мы посмотрим, вот он у нас 6-й контакт и 14-й контакт. Разворачиваем разъем, и мы видим, что там у нас
белый провод и коричневый. Подключаю, значит, к белому проводу белый провод с синей полосой от сигнализации. И к коричневому проводу подключаю белый провод с красной полосой коншины B. Сейчас заизолирую и восстановлю жгут. Работаем дальше. Так, дальше подключаем линшину. Вот здесь вот в боковинке, вот они, два разъема. В синем разъеме, верхнем, синий вот он разъем, находим провод белый с оранжевой полосой. Вот. И подключаем на разрыв к нему белый провод с зеленой полосой по направлению подключаю к разъему. Вот. А белый провод подключаю в сторону автомобиля. Изолируем и восстанавливаем жгут. С помощью стальной проволоки прокалываю штатный переход. Цепляю, значит, провода к проволоке. Смазываю, значит, провода жидким мылом. И под капотом вот проволоку нашу вот так вот вытягиваю. Вот. Так как мы смазали все это дело жидким мылом, все провода выходят прям красиво. Так, колокол расположился под капотом вот так вот, значит, все подключено. И датчик температуры двигателя вот так вот установлен к патрубку отопителя. Все провода спрятаны вдоль штатных жгутов. Работаем дальше. Модуль запуска установил, значит, вот сюда вот приклеил на двойной скотч. Провода у нас вот так вот раздваиваются. 3 провода идут к этому разъему, а 2 плюс и аксессуары идут к лицевой стороне. Вот сюда вот. Вот, значит, подключаю к синему проводу желтый провод. Это зажигание 1. К розовому проводу того же разъема подключаю зеленый провод зажигание 2 нашего модуля запуска. Изолирую. Так, дальше подключаю блокировку и управление стартером провод с модуля запуска. Так, смотрите, значит, как показывает схема Starline, вот это вот 11-й контакт провод красный, это у нас провод стартера. Поэтому при установке реле, значит, разрываемые цепи, значит, у нас синий провод и желтый провод. Они разрываются. То есть вот этот контакт переключается сюда, и здесь ничего не остается. Дальше. Вот этот вот красный провод нам нужен для того, чтобы запустить обмотку реле, для того, чтобы оно разорвалось. Поэтому желтый провод и красный провод я подключаю до разъема. К нему же подключаю провод, черный провод с желтой полосой модуля запуска. Синий провод реле подключаю к проводу, идущему в автомобиль, туда под капот. Вот. Таким образом у нас реализуется блокировка. А черный провод блокировки подключаю к черному проводу с красной полосой нашей сигнализации, управляющей блокировкой. Работаем дальше. Так, в передней части монтажного блока, вот он разъем. С этого разъема, значит, выдергиваю этот разъем, к этому проводу, вот к белому, подключаю синий провод
модуля запуска. Аксессуары. Так, дальше. Плюс модуля запуска подключил вот к этому проводу. Вот, и заизолировал. К тому же проводу подключен плюс самой сигнализации. Работаем дальше. Так, дальше, значит, настраиваем сигнализацию. Здесь вот я красным пометил то, что нам нужно. Это функция запуска, программируемая, да? Вот, мы здесь кнопку старт-стоп ставим. 20 минут работает и указываем, что у нас автоматическая коробка передач. Так, значит, без педали тормоза нажимаем кнопку, сервисную кнопку 5 раз. Раз, два, три, четыре, пять. Дважды нажимаем на кнопку старт-стоп без педали. Она пропищала, показывает АФ, это вот таблица. Нам нужна вторая таблица SF. Третью кнопку нажал до звукового сигнала, отпустил и коротко нажал еще раз. Все, мы вошли в таблицу программирования. Она сейчас на первой ступени. Мы выбираем функция запуска, кнопка старт-стоп. Хоп, 2. Нам второй вариант нужен. Так, вторая функция, вариант второй. Дальше выбираем 15-й вариант. Четвертый вариант. Ну, вот здесь вот все. С этой стороны мне, по-моему, ничего не нужно. Удерживаю третью кнопку, еще раз коротко нажал, я вышел. Дальше нажимаю. Так, ну сейчас вышли. Теперь надо прописать наш ключ в систему, в саму сигнализацию. Значит, сервисную кнопку нажимаем 14 раз и включаем зажигание. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 12, 13, 14. Дважды нажали. Хоп, она записала. Дальше запускаем двигатель. Глушим. Все, иммобилайзер у нас прописан. Проверяем запуск теперь. Как мы видим, двигатель запустился. Глушим его. Двери у нас открываются. Надо перепрограммировать, чтобы двери дозакрывались. Еще раз. Двигатель запустился, глушим его. Все работает хорошо. Снимаем ее с охраны. Так, теперь надо 7 раз нажать сервисную кнопку, так как у нас установлен GSM модуль, чтобы он включился. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7. Все. Так. Дальше что у нас получается? Надо сделать, чтобы после глушения она дозакрывала двери.
Вот, 7-й пункт нам нужен. Вариант 3. Запирание замков дверей при запуске и остановке двигателя при включенном режиме охраны. По умолчанию выключено. После успешного запуска, после остановки двигателя, после запуска и остановки. Сделаем после остановки двигателя, а потом будем смотреть уже. Опять же нажимаем нашу сервисную кнопку 5 раз. 1, 2, 3, 4, 5. Дважды нажимаем кнопку старт-стоп. Нам предлагается первая таблица. Выбираем вторую. Нажимаем на третью кнопку до звукового сигнала. Коротко нажимаем. Так, первое. Нам надо 7-е. Второе. 3-е. 4-е. 5-е. 6-е. 7-е. Первый вариант. Нам надо 3-й вариант. Все. Теперь попробуем запрограммировать колокол. Выбираем пункт Sound. Вот, Sound. Нажимаем на третью кнопку. Пропищало, еще раз коротко нажали. У нас на двоечке. Нам надо поставить как минимум. Так, это у нас максимум. Вот такой вот звук оставлю. Третью кнопку и коротко. Все, вышел. Все, выключил зажигание. Все, теперь надо поставить, попробовать. Ага. И запустить двигатель. Она пищит у нас чисто из-за того, что где-то ключ у нас мы уронили. Двигатель запустился. Надо его найти, кстати, и убрать. Так, надо проверить, как у нас двери стоят под охраной. Глушим ее. Так, она открыла двери. И почему-то не закрыла. Должна была закрыть. Сейчас посмотрим. Закрыта она, закрыта. Ага, сняли с охраны. Поставили на охрану. Жалко, что у нас доводчики не доводятся. Ну все, в принципе, можно... надо проверить нашу блокировку, как она заработала. У нас, как мы помним, аналоговая блокировка есть стартера и блокировка по коншине. Сейчас она стоит под охраной. Сейчас я нажму на стоп. Вот она пищит и пытаюсь завести ее. Как мы видим, ключ не обнаружен. Хотя ключ лежит где-то в машине. Я его найти не могу. Все. Вот и все. Все у нас работает четко. Можно собирать. Сейчас приклеим приемопередатчик. Вот. Зашумуем саму сигнализацию. Заизолируем блокировку. Все облагородим. И можно собирать. Дальше высверлил отверстие в стойке лобового стекла и установил светодиод. Так, дальше установил приемопередатчик.
подключил светодиод и вот таким образом замотал наш блок сигнализации. Сейчас буду шумовать его и устанавливать на место. Ну вот, зашумовал я, значит, наш блок. Сейчас установлю на место. Ну вот и все. Система установлена, зашумована и стоит на месте. Здесь можно все собирать. Так, перед установкой нашей стойки лобового стекла вот эту вот приблуду здесь вот снять. Вот отсюда не забудьте. Она поддевается там ножом, отверточкой прям по бокам. Прям хоп, язычки отгибаете и выдергиваете. Сюда установили, закрутили саморез. Так удобней. Если будете ловить и закручивать как-то, очень много времени уйдет. Работаем дальше. Все, всю систему установил, собрал. Проверяем. Зажигание включилось. Двигатель запустился. Соответствующая иконка загорелась. Глушим. Все, заглохло. На этой ноте я с вами прощаюсь. Если видео вам было полезным, ставьте лайк. Если не понравилось что-то, ставьте дизлайк. Комментируйте, подписывайтесь на канал, подписывайтесь на все соцсети мои. До скорых встреч!